Доброго вечера, шанов Николай. Начинаем нашу пресс-конференцию. Спокоимся с сторонами команды Динальник спорта Димсаком. Будь ласка, пан Юрий, ваш мутация сегодняшнего ночи. Мы готовились мы серьезно к этой, реально настраивали, разбирали тщательно буковину. Первый тайм, в принципе, получился равный, практически без моментов, что у наших хорошего соперника не дали развернуться средние линии, опасность стоили стандартные положения Буковины, там где не смогли в первом тайме пару раз справиться. Так, в целом равная э игра -э -э -э. даже после удаления пытались. И в атаку во втором тайме. Начало второго тайма было за нами. Два момента было убойных, не реализовали. Выход один в один. Ну и Украина нас додавила в том плане, что контроль мяча, не успевали мы перемещаться. И стандартное положение, это наша болезнь. Не смогли справиться со стандартом вроде как мы себя и обезопасили, чтобы чрезмерного, чрезмерно стандартных не было, но любое, стандартное положение это или угроза у наших ворот. Ну а при счете 1-0 уже попытались уже шашки на голову. Где-то там навал, чтобы подобрать, что-то создать, ну, попались на контратаке. И два ноль, тут уже говорить нечего. Будь ласка, запитание. Есть запитание? Ну, тогда поставлю запитание. Команда сейчас не команде, чтобы подняться с низин турнира. это выйти. Ой, нам много чего не хватает. Нам не хватает реализации моментов. Пожалуйста, выход один в один. Что еще надо было? Не забили. Не хватает последней передачи. Ну и, конечно, концентрации при стандартных положениях. Нас соперник наказывает, мы, к сожалению, со стандартом ничего не можем выжать. И, потому что всегда там чуть-чуть не хватило, там не добежал, там не подстраховал. И оно выливается в пропущенные мячи. Так что будем противаты. Тяжело нам, конечно, настраивались, честно на такую мужскую борьбу, ну, где-то нас хватило ну, на 75, потом после пропущенного, конечно, уже, уже не верили, если честно, говоря, что мы сможем там что-то сделать. Что я ну, Дякую вам, пан Юрий, успехи в наступных матчах вам. Честно вам. Готовы, да? Тем, нашу команду с долгоочекованной домашней и вопрос, сюда мы серьезно настраивались на этот матч, потому что мы понимали, что он будет нелегкий. Команда играет силовой футбол, переходит из обороны в атаку за счет длинных передач. Да, и подбирает там мячи, и дает а, давление. Поэтому мы готовились к такой игре. Но могу сказать, что как бы, качеством игры я, наверное, сегодня не удовлетворен, потому что у нас много сегодня не получалось. Очень много невынужденных ошибок было. Мы не играли в тот комбинационный футбол, который мы показывали на протяжении прошлых игр. Но так в футболе бывает, что, может быть, мы невыразительно сыграли сегодня, но добились положительного результата. Он для нас сегодня очень важен. Бывают в футболе, наверное, такие игры, такие дни, наверное, что все не очень сильно все получалось и в завершающей стадии, и, да и вообще в созидании сегодня. Конечно, нам, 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 и везение было на нашей стороне, и то, что соперник остался в меньшинстве, мы просто уже использовали это преимущество. И слава Богу, что мы добились сегодня положительного результата, тем более дождали наши болельщики, и мы первые мы выиграли. Это приносит позитив в психологическом плане нашей команды. Это очень важно. Блудско, сказать Я стесняюсь. Я сегодня Игоря Филипенко. Сегодня травма. И кого можно отчекотать его пола? Что это все за травма? спрашиваешь меня? Что это такое? Сейчас короче, я Ничего, у нас. Да, Игорь получил травму. Не знаю. там, доктора колдуют над ним. Вот. Когда он восстановится, я не могу сказать еще. Ну, это запитання про Бога я, Владислав сьогодні вийшов, відіграв 30 хвилин, привіт. Нам відчувається, що в команді є проблема з нападником, як ви оцінюєте в контексті того, що він? Ви знаєте, Влад дуже талантливий ігрок, і, звісно, йому треба час на адаптацію в колективі. Вот. И сегодня он уже вышел лучше, он уже и нагнетал, и боролся, и цеплялся за мячи, и давал давление на защитников, да, и заработал пенальти. Вот. И опять же, ему надо чуть-чуть время, вот, чтобы подстроиться под наш футбол, тот, который мы требуем в команде. Поэтому я считаю, что нас сегодня усилил нашу группу тренера. Все. Дякую, Сергей за да, добрый добрый. успехи в да. матче за